Всем привет, друзья мои! Сегодня приехал на очередное озеро под названием Луиза. Таким интересным названием Луиза. Вот. Первый раз в этом месте. Не знаю, почему я выбрал это озеро. Тоже не знаю, но показалось мне, оно будет интересно. Во-первых, тут вот этот спуск, он не само озеро, а будем спускаться в реку. Это проходит тут река, которая уходит в джунгли, туда далеко в джунгли уходит. И если пойти вправо, оно будет уже выходить в само озеро Луиза. Вот. Не знаю, что за место, первый раз тут. Поэтому смотрите, какой тут спуск, какой крутой спуск. Сейчас буду скидывать каяк, оборудовать, ставить мотор и поеду. Сначала, может быть, подымусь туда, по реке пройду. Туда немножко посмотрю, что за места там интересные. Вот, а потом спущусь уже туда в озеро. И там попробуем ловить, ну, или просто будем исследовать это место. Так что не знаю, что будет сегодня, посмотрим. Я думаю, что будет интересно. Ну вот я вам покажу, какой тут спуск. Вода, правда, тут самая так темная, торфяная. И вот там вот впереди вот эта вот река начинается. Уходит туда влево и уходит туда вправо, в озеро. Вот. Так что сейчас будем спускать каяк. И его оборудуем, мотор поставим и поедем. Так. Я в воде. Ну вот, все снарядил, мотор повесил, уже завел, сейчас прогреется немножко, отгоню трейлер на парковку и поедем. Так что поедем сначала туда, вверх по реке, будем исследовать эти места. Все, увидимся на воде. Так, голубчик, давай.
Так, ну ладно, прокатились немножко по реке. Я думаю, надо возвращаться туда, к озеру. Попробовал тут покидать. Вот, наконец-то что-то клюнуло. И затащила в траву. Давай, милый, выходи. Выходи, выходи. Что-то тяжеленькая. Ладно, сейчас подползем к тебе. Ну что ты там? Давай, давай. Давай. Не хочет. И зацепилась, наверное. И рыбина сидит. Вместе с травой. Вот, пожалуйста. Вот такой красавец. Фух, пожалуйста.
пожалуйста, смотрите какой. Черный. Клюнул на червя. Вот тут вот сразу закинул и тут же взял. Ну ладно, вот так вот. Плыви, милый. Самов не берем. Рыбалка подходит к концу. Уже становится жарко, да еще и больше не клюет. Вообще как-то сегодня не очень хорошо. Одного самяру поймал, черный такой. Вот. Сейчас буду собираться. Мне аж ехать аж туда, на ту сторону. Я бензинчика подолью и поеду через все озеро на ту сторону. Сейчас буду сматывать удочки. Поедем. Подольем бензинчику. Пол-литра. Все, поехали. Озеро хорошее, конечно, но больно тут суетливо. На катера гоняют, на джетски. Приехали.